Мы прилетели на Кипр. Невероятно уютный и красивый остров с богатой, насчитывающей несколько тысяч лет историей. На Кипре 330 солнечных дней в году. Местный климат считается одним из самых лучших на Земле. Все пляжи острова муниципальные и бесплатные. Около 40 из них отмечены голубым флагом, что является наивысшей возможной оценкой. С этим островом связано огромное количество событий, описанных не только в мифологии, но и в Библии. Именно здесь вы можете увидеть место, где по преданию родилась богиня любви и красоты Афродита, а также волшебный источник, в котором она обрела вечную молодость. Остров Кипр был тем подарком, который Марк Антоний подарил Клеопатре в качестве признания в любви. Кипр был первым местом, которое посетили апостолы Павел и Варнава во время первой христианской миссии. Именно здесь прожил еще 20 лет своей жизни друг Иисуса Христа святой Лазарь после своего чудесного воскрешения. Также на Кипре расположена мечеть Хала Султан Теке, которая является четвертой святыней ислама после Мекки, Медины и мечети Аль-Аксы в Иерусалиме. На Кипре невероятно вкусная средиземноморская кухня и более 4000 лет опыта в изготовлении вин, что позволяет удовлетворить любые пожелания, даже самых привередливых гурманов. В этом видео мы найдем ответы на вопросы, что же такого особенного есть в этом острове, что заставляет людей разных народностей и вероисповеданий на протяжении веков сражаться за обладание им, почему в наши дни многие выбирают Кипр не только как место отдыха, но и находят здесь свой второй дом. И почему мы выбрали Кипр для пляжного отдыха вот уже 5-й раз ряду. Вы на канале Едем Дальше, и мы начинаем. Чтобы понять, что такое Кипр на политической карте мира сегодня, нам все же придется на минуту вернуться во вторую половину 20 века. Только с 1960 года Кипр стал независимым государством, до этого являясь колонией Великобритании. В 1974 году Кипр в результате вооруженного конфликта был разделен на южную греческую часть и северную турецкую. В 1983 году северная турецкая часть самопровозгласила себя Турецкой республикой Северного Кипра, но новообразованное государство признала только Турция. Южная же часть Кипра является общепризнанным государством, которое входит в состав Европейского Союза. В настоящее время конфликтующие стороны разделены так называемой зеленой линией, буферной зоной ООН, которая имеет протяженность 180 км и ширину до 7 км. Также на Кипре остались две военные базы, которые являются суверенной территорией Великобритании. Мы не будем углубляться в причины и следствия конфликта, так как это очень обширная тема для отдельного видео. В этом видео мы прилетели и будем исследовать именно южный общепризнанный Кипр. Мы прилетели в аэропорт Пафоса. Мы уже на кипрской земле. Пау? Окей. Все, забираем машину. Если вы хотите увидеть остров во всей его красе, настоятельно рекомендую взять авто в аренду. Кипр, между прочим, третий по величине остров в Средиземном море после Сицилии и Сардинии. На острове очень хорошо развита сеть дорог. Скоростные магистрали связывают все, что можно связать между собой. Кипрские дороги считаются одними из лучших в Европе, а платные автомагистрали вообще отсутствуют. А вот общественный транспорт развит слабо. Скорее всего, это связано с тем, что Кипр на первом месте в мире по количеству автомобилей на душу населения. На каждую 1000 жителей, включая пенсионеров и младенцев, приходится 750 автомобилей. То есть практически каждый совершеннолетний имеет свой автомобиль, а семья из 4 человек владеет 3 автомобилями. Отсюда вывод: если вас интересует что-то помимо пляжа и шведского стола в отеле, берите машину на прокат и вперед исследовать остров. Мы уже час как на Кипре, успели взять машину в аренду и приехали за покупками в местный супермаркет Антонио. Смотрите, какой вкус. Всякие сыры с плесенью тут продаются. Здесь колбаса. Рыбки всякие. Мы взяли кальмарчиков. Опа.
Ну вот, затарились. Швепс, пивасик, водичка, арбузик и прочее. Едем заселяться в отель. Это наши апартаменты Сан-Кармел. Посмотрите, тут пальмы растут у нас по округе. Цветут деревья, кусты. Ну что, идемте покажу, как мы обжились. Зеркало. Так, значит, мы зашли. Поворачиваем направо. Здесь у нас шкаф имеется в наличии. Идем дальше, заходим. Здесь ванная комната. Ванна, где можно принять душ, туалет, умывальник. И выходим в спальню. Включим свет. Так вот выглядит спальня. Здесь кровать, кондиционер, столик, большие шкафы. Тут, в принципе, они по мне такие не нужны. Здесь у нас балкон, то есть вот так вот можно выйти и посидеть. Это балкон, который выходит на дорогу. Здесь прекрасно цветут растения. Идем дальше. Значит, это закрываем. Кстати, очень важный момент. На Кипре британская система энергоснабжения. Поэтому вам надо будет приобрести вот такой переходник, чтобы заряжать телефоны и другие гаджеты. Это очень обязательно иметь. Идем дальше и попадаем в гостиную плюс кухня. Так, на кухне у нас, как обычно, микроволновка, холодильник, газовая плита, духовой шкаф, вытяжка, вода холодная, горячая и фильтрованная даже есть. Здесь стоит фильтр, стол. Да, из минусов, что в этой комнате нету кондиционера. Это минус, конечно. Но здесь такой вот вентилятор стоит, ветродуй. Но самое главное, это то, что мы выходим на балкон и имеем вот такой вот вид. Вот. Бассейн, 2 шага и море. И мы наслаждаемся звуками прибоя 24 часа в сутки. Это прекрасно. Апарт-отель Сан-Кармел расположен в маленьком поселке Памос, удаленном от аэропорта Пафос на 70 километров. Это тихое и спокойное место. Туристов здесь на порядок меньше, чем в Ларнаке или Пафосе. Автомобильный трафик почти отсутствует. Здесь действительно можно отдохнуть от шума и суеты. По сути, это узкая полоска суши, зажатая между горами Траодос и Средиземным морем. Такое соседство формирует свой особый климат. Влажный морской воздух здесь не задерживается, концентрируясь у вершин гор. Летний зной по этой причине переносится гораздо легче, чем в той же Ларнаке, где часто ощущаешь себя как в русской бане. По моему мнению, это одно из самых красивых мест на Кипре. Береговая линия разнообразна и не перестает удивлять. Вода здесь кристально чистая, так как впереди, куда только хватает взгляда, многие сотни километров открытого Средиземного моря. Горы по соседству величественны в своем многовековом спокойствии и не обращают внимания на непрекращающийся танец кучевых облаков у своих вершин. Отдельной строкой следует отметить местные закаты. Это что-то невероятное. Каждый вечер такая невообразимая и неповторимая игра красок на небе и на море, и буря эмоций в сердце. Когда просматриваешь фото и видео с кадрами закатов солнца в Памосе, воспоминания накатывают просто до мурашек. И это все вы получаете совершенно бесплатно, так сказать, не отходя от кассы, просто находясь на балконе своего апартамента. Что еще хотелось добавить об отеле? В отличие от других мест на Кипре, здесь совершенно отсутствуют комары, тараканы,
и прочие ползучие твари. Зато есть дружелюбные и ухоженные котики. Места на парковке есть всегда. Очень приятные и гостеприимные владельцы всегда интересуются, не надо ли чего, и стараются сделать пребывание максимально приятным. И надо признать, это им удается. У хозяев есть маленький ресторанчик в 1 километре от отеля. Там можно неплохо и недорого поесть, причем в любое время. Нужно только заранее заказать, и вам приготовят по желанию завтрак, обед или ужин, или все эти приемы пищи вместе. В отеле есть свой крохотный пляжик, к которому надо спуститься вниз по лестнице от бассейна. Это несколько метров крупной гальки и скалы. Когда море волнуется, лучше, конечно, им не пользоваться, так как сложно выйти и войти в воду, можно пораниться о скалы. Но когда море спокойное, здесь очень комфортно плавать и нырять возле расположенных неподалеку рифов. Вот так мы устроились. А теперь погнали посмотрим бассейн и территорию, где мы живем. Вот здесь у нас такая дорожка. Мы подходим. И лестница. Здесь есть душ. Ополоснуть ноги там. Или всему помыться. Наш бассейн. Люди забирают здесь. С этой стороны поглубже, кстати. Достаточно глубоко. Тут у нас здесь водится крокодил. Дети оставили. Так выглядит наш отельчик со стороны моря. Это крайне, это наш балкон. Это оттуда мы любуемся морем, слушаем прибой и дышим прекрасным морским воздухом. Здесь пальмы растут. Сегодня достаточно ветрено. Люди вон загорают. Ну и самое главное, то есть в 3 шагах у нас вот такая вот красота. Там вдали бескрайнее Средиземное море. Поэтому здесь немного и волны посильнее, помощнее, так как им ничего не мешает с той стороны. Ветер их нагоняет. Вот такой вид. Там вот дальше виднеется вдали полуостров Камаз. Мы туда поедем отдельно. Здесь у нас есть такая вот лестница. И по этой лестнице можно спуститься вниз. Сейчас пойдем посмотрим, как это выглядит. Здесь такой есть своеобразный балкон, где можно стоять и смотреть прямо в лицо стихии. Но сейчас идем в самый низ. Спускаемся до конца. Ну вот мы уже в самом низу. Слышно прямо, как камни переворачивает морская вода, волны. Это как жернова такие. Не останавливаются ни на секунду. Уже многие тысячи лет. Это захватывающее зрелище. Даже ступеньки, вот они уже слизаны нижние. А вот это каменная скала острова. Собственно, наш фундамент на эти 14 дней. Посмотрите, какая красота. Если слышно, какая мощь, как гремят эти камни. Как шумит волна. Да, море — это что-то невероятное. Ты понимаешь, насколько ничтожен человек во Вселенной. И насколько прекрасно все, что создано Богом. Надеюсь, эта картинка
это видео хоть немножко передаст ту бурю эмоций, которую испытываешь, когда стоишь здесь, когда вдыхаешь этот воздух, когда слышишь этот шум, когда эти брызги тебе на ноги летят. Это просто великолепно. Ну что, а мы едем дальше. Подпишитесь, кстати, на канал. Нам будет приятно. Вам это ничего не стоит. Спасибо. В 1,5 километрах от отеля расположен небольшой немноголюдный муниципальный пляж с мелкой галькой и хорошим заходом в море. Здесь есть лежаки, зонтики, бар, душ, туалет, раздевалка, свободная парковка и даже пост спасателей. Называется он Кокоблоко. Пляж бесплатный, но лежаки и зонтики платные. С 10 до 17 по 2,5 евро за каждый лежак или каждый зонтик. В остальное время разрешается пользоваться бесплатно. Пляж находится в бухточке, прикрытой от моря скалами и волнорезами, расположенной здесь же марины, где базируются лодки местных рыбаков. Поэтому поплавать можно даже в сильный шторм. В баре доступны все популярные алкогольные и безалкогольные напитки и коктейли. Кроме того, в выходные дни здесь жарят шашлык и угощают им отдыхающих. Мы приехали на пляж Кокоблоко. Называется, если не путаю. Это в Комосе. Тут есть такая вот пристань, где местные рыбаки рыбачат. Опачки мои. Хотел сказать, моя грациозная лань только что. Не такая же грациозная. Надо подковы поменять. То есть что-то падает уже. Моя грациозная лань идет впереди. Смотрите, что самое главное. Тут практически нету людей. Времени 10:30. А здесь пусто. Сейчас я вам покажу, какая здесь чистая вода. Чистейшая прозрачная вода. Нету волн. Там немножко камни есть. Пустой пляж. И только мы. Это же прекрасно. Это не итальянское безумие. Моя прекрасная лань уже загорает. Зонтик. 2 лежака. 7,5 евро стоит. По 2,5 евро за единицу. Цены на всех пляжах Кипра одинаковые. Все пляжи муниципальные. То есть вас не должны выгнать с любого из пляжей. Вот, а мы поехали в глушь, вдали от туристов. Нам надо тишины, спокойствия, отдохнуть от людей. Смотрите, тут нету никого. Пару человек, но при этом спасательная вышка. При этом здесь барчик работает. Ну что тут у нас есть? Есть даже молочный коктейль. Шотс. Текила, сидр, текильный глок, много. Гермейстер, шейки всякие, пивасик тут. Что будем? Да? В ожидании алкашки. Алка коктейля. А может быть и нет. Сейчас подумаем. Быстрее! Просека. Кокодрила. Не какой кокодрила. Коколоко. Кокоблоко. Кокоблоко. Просека Кокоблоко. Волны плещутся. Посмотрите, какая вода. Чистая. Пляж галечный, небольшой, но очень уютный, красивый. Здесь
небольшие скалы. Здесь нет. Ну что, плыви. О. Там нас охраняют спасатели. Вот такой пляж с воды. О. Что это за рыба моей мечты плывет? Только ты, рыба моей мечты. Только ты, рыба моей мечты. Но только ты, рыба моей мечты. Ты, только ты. Все. Я поплыл. Такая вот подводная прогулка. Без оборудования, но надеюсь, хоть что-то вы увидели и получили представление о подводном мире. Ну, представителей-то мало, там рыбок пару штучек, но скалы прикольные тут. Интересно понырять, конечно. Второй половину дня решили провести возле бассейна. Вот так вот мы загораем. Моя принцесса нежится в лучах теплого средиземноморского солнца. Ну вот солнышко уже собирается спрятаться скоро. В течение часа, я думаю, что будет goodbye. Кто нас увидит, сразу ахнет и сразу жареный. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сеньор Помидор на связи. Ёшкиный бабай. Вот это я загорел. Или днем не было видно. Не досмотрела. Ты меня не досмотрела. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Значит, формат меняем на без лица. Рассказывай. Что говорить? Я ж не знаю. Правду что ты говорить, хотел только сказать. правду. Значит, скажем так, при нашем этом отеле есть реставрация, ресторан. И его очень хвалят. Мы доехали. Думаем, попробуем, что они тут предлагают на ужин. Заказали кальмаров и какое-то блюдо. Расскажи про него. Не знаю, что Это цветы цукини, фаршированные рисом. Вот сегодня будем пробовать такое блюдо. Они как ноготок? Или как Нет, большой они- палец на ноге?
Это у них размер. Я не знаю, но они не маленькие. Сейчас посмотрим. Вот так. Они совсем не маленькие. Принесли тебе блюдо, только ставь себе его, наверное. Так, что это такое? Это значит цукини. А, да, вижу, цветки цукини. Угу. И они Вот эти фаршированные цветочки там чем-то. фаршированные рисиком. Ага, и просто рис еще. Ну что, давай попробуем. Ну, пробуй. Что там получится? Ну, такой рисик как бы с морковочкой, с специями. Давай, запускай. Поломали. Ну как? Вкусно. Это без мяса, да? Это без мяса. Так, ну Я что? такое люблю. Я понимаю. Ну что? Попробуем каналы. Очень много масла. Цветки цукини. Ну и вот цукини. Цветки цукини, если говорить по-русски, это как цукини называется по-русски? Кабачок. Кабачок. В эмбрион кабачка, получается, в эмбрион кабачка засунули рис. Да? Чтобы пчела туда не успела залететь, напихали риса до самого не хочу и сварили. То есть это мог быть кабачок, который бы передавали по соседям в течение года. Ну, не года, а до Нового года он бы. А потом икру сделали. А потом икру сделали, кабачковую. Как сказал один иностранный турист по поводу кабачковой икры, это очень удивительное блюдо в Советском Союзе было. Говорит, я впервые увидел, как говно намазывают на бутерброд. Приятного аппетита всем. Едем дальше. Сегодня мы отправляемся в Ларнаку, один из самых древнейших городов только на острове, но и в мире. Первые упоминания о нем датируются 4-м тысячелетием до нашей эры. Несмотря на то, что Ларнака третий по величине город острова, это спокойное место с непринужденной и космополитичной атмосферой, отличающей ее от шумных Пафоса, Айанапы и Лимассола. Город имеет удобное расположение для изучения южной части Кипра и поездок к одним из лучших пляжей, а также к причудливым деревням и другим достопримечательностям лесного региона Махерас. Первым местом, которое мы посетим в Ларнаке, будет акведук Камарис, так как он расположен на въезде в город. Итак, мы приехали к акведуку, который носит название Камарис. Он был построен в далеком 1746 году во время османского правления. Служил для того, чтобы обеспечить город Ларнака водой и выполнял свои функции до 1939 года, когда в Ларнаке уже появилась современная система водоснабжения. В принципе, он и дальше мог бы выполнять свои функции, потому что прекрасно сохранится. Построен был в классическом римском стиле. Вот такие вот арки. Гидротехническое сооружение древности расположено на берегу соляного озера, которое само по себе является достопримечательностью Ларнаки. Летом оно пересыхает и сияет белизной, а осенью и зимой в сезон дождей наполняется водой. В это время сюда прилетают на зимовку фламинго. Этих птиц можно наблюдать здесь в огромных количествах, и это действительно завораживающее зрелище. На противоположной стороне озера расположена мечеть, о которой мы расскажем немного позднее. Пока мы перемещаемся к главной, по моему мнению, достопримечательности Ларнаки, на очереди у нас церковь Святого Лазаря.
Одно из наших самых любимых мест на Кипре и однозначно самое любимое в Ларнаке. Храм святого Лазаря, друга Христова, был построен над самой гробницей святого, который, согласно традиции, был первым местным епископом. Святой Лазарь или Елеазарий из Хеврона был жителем городка Вифании, расположенном в 3 километрах к востоку от Иерусалима. Он известен как друг Христов, который на 4-й день после своей кончины был воскрешен Иисусом. Библия отмечает дружеские отношения Христа с семьей Лазаря. Несколько раз Христос пользовался гостеприимством его семьи. Однажды, когда Иисус возвращался из Галилеи в Иерусалим, 2 сестры Лазаря, Марфа и Мария, встретили его с печальной вестью о смертельном недуге их брата. Как написано в Библии, Христос прибыл в Вифанию на 4-й день после погребения Лазаря и воскресил его. Позже Лазарь был вынужден покинуть родину и искать приюта в Китионе, так в те времена именовался Кипр, так как первосвященники и фарисеи вступили в заговор и стремились убить его, потому что ради него многие из иудеев приходили в христианство и веровали в Иисуса. Наиболее вероятным временем, когда Лазарь прибыл на Кипр, считается 33-й год нашей эры. После своего чудесного воскрешения еще 30 лет святой Лазарь прожил на Кипре и умер примерно в 63 году нашей эры в возрасте 60 лет. Апостолы Павел и Варнава встретили его здесь во время своего прибытия в 45 году и рукоположили его в сан епископа Китийского. В 18 лет святой Лазарь был пастырем христианской общины острова. После своей второй кончины он был погребен на месте, где ныне возвышается византийский храм в его честь. Церковь в честь святого Лазаря известна в христианском мире с древних времен. До первых лет 20-го столетия храм является неизменным местом паломничества пилигримов в Святую Землю. Кроме того, множество исцелений и других чудес совершалось здесь благодаря благодати святого Лазаря. Храм святого Лазаря – один из 2 трехкупольных храмов, которые существуют сегодня на Кипре. Другой находится около Фомагусты – это храм-монастырь святого Варнавы. Эти 2 церкви принадлежат к редкому архитектурному типу и очень отличаются от других многокупольных храмов. Построен был храм около 890 года Львом VI Мудрым, императором Византии. Весь из камня с 3 нефами центральными, боковыми и 3 куполами, сооруженными на среднем нефе. К сожалению, эти 3 купола были впоследствии снесены. По преданию, они были уничтожены во время турецкой оккупации, когда прибывший в порт Ларнаки турецкий офицер, приняв купола храма за купола мечети, преклонил колено и начал молиться. Впоследствии он приказал укоротить купола. К концу франкского периода в 1571 году была воздвигнута аркада, которую мы видим сегодня на южной стороне храма. А в 1857 году была построена колокольня. До этого храм не имел каменной колокольни, а купола были прикреплены к деревянным столбам, стоящим на постаментах. Иконостас храма выполнен с исключительным мастерством, считается одним из самых тонких примеров резьбы по дереву на Кипре. Сооружение иконостаса началось в 1773 году и было завершено спустя 9 лет в 1782 году. Иконостас украшен 120 иконами удивительного мастерства. 30 больших икон находятся в нижнем ярусе, 60 икон меньшего размера располагаются в верхних ярусах, 25 икон расположены у боковых дверей в алтарь и 4 наверху у распятия. Место, где расположен храм, несомненно обладает очень сильной положительной энергетикой. Когда находишься под сводами храма, ощущаешь полное умиротворение и гармонию с миром. Есть ощущение соприкосновения с событиями и персонажами древности, и затем приходит понимание и уверенность, что ты являешься частью чего-то важного. И после первого знакомства с этим храмом ты на себе ощущаешь в полной мере его магнетизм. Я теперь даже не представляю себе, что можно приехать на Кипр
и не посетить церковь Святого Лазаря, а после посещения храма я рекомендую вам предаться размышлениям о бренности людского бытия, попивая душистый кофе в одной из близлежащих кофеен. От собора Святого Лазаря мы направляемся к набережной и к пляжу. Древние улочки, первые этажи заняты магазинами с сувенирами, с местными алкогольными напитками, сладостями и прочими крайне необходимыми для туристов вещами, такими как мороженое, шляпы, платья дурацких цветов. Здесь вот часть старого турецкого квартала Скала назывался. Здесь были такие мастерские. Сейчас это все приспособлено под магазинчики. Вот так вот по соседству старые, можно сказать, винтажные здания и современные новостройки из стекла и бетона. Русскоязычные не потеряются. Обмен валют. Птички, птички. О, Какие? Это, наверное, неразлучники. наверное. Мы здесь котика покупали. Ну вот таким неспешным шагом мы вышли на набережную Финикудес, которая имеет протяженность около 500 метров. Так, если смотреть со стороны церкви Святого Лазаря, вот мы от нее идем, поворачиваемся к церкви спиной. Впереди у нас самая прекрасная женщина на свете, моя жена Юлия. Впереди, еще немного впереди, Средиземное море. С правой стороны у нас форт. И там виднеется минарет мечети, которая раньше была католическим храмом. И вот за фортом начинается турецкий старый квартал под названием Скала. А если же пойти налево, то начинается набережная Финикудес и одноименный пляж, который заканчивается мариной города Ларнака. Мы на пляже Финикудес. Вот. Можете оценить качество. Такой вот здесь песок. Не черный какой-то, не знаю, это серый песок. Ну вот, очень пологий вход в воду. А там вы видите отель. Это все отели, апартаменты. Апартаменты, первая береговая линия. Ну посмотрите. А водичка-то какая чистая. И здесь вода реально, здесь вода еще теплее, она просто, не знаю, 33 градуса. Ну потому что, вот видите, вот она. Здесь очень мелко, и она прогревается так, что просто таз. Что я вам хочу сказать за пляж Финикудес.
Вода, вот сейчас вышел. Она такая, как в термальных источниках. Вот мы были на Азорских островах, я не знаю, она под 30, наверное, 5-37 градусов так прогревается. Чистая, прозрачная. Если плавать, слишком тяжело, потому что она горячая. И это надо идти, ну, чтобы вы понимали, вот примерно где конец вот этой вот насыпи. Это метров 600 надо идти по мелководью, чтобы хоть как-то там окунуться, потому что воды по колено. С детьми и те, кто не умеет плавать, просто 5 баллов. Здесь классно. Те, кто хочет поплавать, так нормально, ну тяжело здесь будет, конечно. Вот. Купаться на пляже Финикудес удобнее всего, по моему мнению, это в районе вот этого здания, которое является общественным туалетом, если так сказать. Но там и туалет, и душевые, и ногомойники. То есть получается, это где-то середина пляжа. Доступ к туалету есть, к раздевалкам. За спиной у вас Макдональдс находится, можно сходить перекусить. Я так и не дождалась. Ну-ка, Я просто поделись. в бешенстве. Я в бешенстве. Я все это время стояла возле раздевалки. Там 2 человека, которые то раздевали тапки, то одевали тапки. И вот так вот, и все это продолжается по эту минуту. Этот человек не вышел оттуда. Понимаешь? Может, он там удовлетворяет себя? Я не знаю, что там нужно делать. Может быть. Уже можно было всех на пляже удовлетворить за это время. Уже можно было сделать все абсолютно. Но это некто так и не вышел. Все. Какой цветочек. Черный лотос. Все. Все. Искупавшись на местном просторном пляже, самое время с высоты птичьего полета понаблюдать за знаменитой красивой пешеходной улицей, которую величают Финиковый променад, или более привычно Финикудес. В 1922 году по предложению мэра города на ней были высажены финиковые пальмы, благодаря которым набережная и получила свое вкусное название. Набережная Финикудес является своеобразной визитной карточкой курорта и излюбленным местом для прогулок. Идет она вдоль моря на север от средневекового форта Ларнаки до гавани, которая здесь именуется Мариной. В Марине можно просто прогуляться и поглазеть на пришвартованных здесь красавиц с парусами и без них. А при желании и наличии небольшой суммы денег в кошельке можно заказать всяческие водные прогулки. Выбор велик. Небольшие прогулки на катерах по морю, либо лакшери экскурсии на шикарной яхте, дайвинг, рыбалка и плавучая дискотека, на закате, на рассвете и даже на целый день. Выбор зависит только от ваших предпочтений и финансовых возможностей. С противоположной стороны набережная упирается в форт османской эпохи, построенный в 1625 году. Это фортификационное сооружение стоит на месте более раннего средневекового форта, от которого ничего не сохранилось. В британский колониальный период форт был превращен в тюрьму. Сегодня в его стенах находится небольшая экспозиция, где представлена коллекция оружия, а также несколько великолепных черно-белых фотографий. Поднявшись на крепостной вал форта, можно насладиться прекрасным видом на Средиземное море. По соседству с фортом находится мечеть Бьюк-Джами, также называемая мечетью Кибир. Изначально это была католическая церковь, построенная в 13-14 веках. После того, как турки завоевали Кипр, церковь была преобразована в мечеть. В настоящее время это религиозное сооружение является действующим. На север за фортом расположен старый турецкий квартал или Скала, один из самых интересных районов Ларнаки, сохранивший очарование османской эпохи. После того, как турецкое население Ларнаки было вынуждено уехать на север, во время разделения острова район пришел в упадок. Однако в последние годы Скалу облюбовали ремесленники, которые стали размещать здесь керамические мастерские. Район сохранил большую часть своего традиционного характера и белые коттеджи в османском стиле, изящно украшенными красочными оконными рамами. Приходите сюда, чтобы увидеть причудливый старомодный архитектурный стиль, который практически исчез на других популярных морских курортах Кипра. После прогулки и купальных процедур мы нагуляли аппетит, а это значит самое время отведать национальные кипрские блюда. И сегодня мы откроем вам секрет, где в Ларнаке вы можете попробовать самое вкусное рыбное мезе.
Таверна называется так же, как именовался в греческой мифологии теплый южный ветер – Зефирус. Так как она находится прямо возле порта, то здесь всегда свежайшая рыба, которая хранится в специальных холодильниках. Здесь всегда очень качественное и приветливое обслуживание. А мизе – это такой способ подачи блюд. Вам приносят небольшие порции всех, в нашем случае рыбных позиций, которые есть в меню заведения. Но начинается процесс с подачи стартеров, овощного салата, лепешек и различных намазок. Впрочем, сейчас сами все увидите. Большой просторный зал, разнообразное меню, всякие тут дары моря, рыбка, октопусы, фрукты, вина, десертики. Так, значит, вначале нам приносят салат, оливки и различные эти местные намазки. Вот это вот с рыбой, да, с какой-то. Одна ореховая, а одна йогуртная. Спасибо им за это большое. Это мы любим. Или это лаймы? Лаймы, наверное, спелым. I make this. I make. Oh, can I ask you one more? Maybe you have a 1 liter, big. Okay. I make it big. Oh? I can make a. Так, что у нас тут подошли? Это рыбка. Кальмары, рыбка, креветки. А здесь у нас гриль, октопус, каракатица, грибы и картошка фри. Все очень вкусное. Так, это у нас кальмарчик, да? Такой молодой красивый кальмарчик. Сейчас мы его отправляем в последнее плавание. Так, что следующий у нас октопус, он же осьминог. Вот он. Что, можно еще грибочек попробовать, да? Тоже на гриле. Угу. И вот так вот еще вот эту вот намазочку, да? Йогуртную. Угу. И отправляем его по назначению. Это был самый вкусный шампиньон в моей жизни. Я вам говорю, но хорошо, что у меня есть возможность повторить еще этот процесс. Оп. Попробуем каракатицу. Гриль вкусная. Барабулька. По-моему. Голову мы не будем. А у нее внутри тоже есть что-то несъедобное? Это мы можем узнать, только попробовав. Мне кажется, что у нас съедобное. Нет, там все съедобное. Да? Мне кажется, что... Маленькие косточки. Ну все, съедобное. Смертельный номер. Поедание щупалец каракатицы. На старт, внимание, марш. Осталось еще попробовать морского окуня. Как вы видите, зал довольно просторный. Сейчас людей мало, потому что сейчас около 5 часов вечера. Еще не закончилась сиеста. Эта таверна, она популярна именно у местных жителей, потому что она находится, ну, немножко в стороне от туристического маршрута уже. Но вечером здесь не протолкнуться просто. И вот официанты уже готовят столы.
Слушайте, у нас еще десерт, еще глазированные. Что это? Фрукты, да? Фрукты. Апельсинчик. Это, я знаю, это шкурка от арбуза. И еще что-то. Апельсин. Это очень вкусно. Ведь апельсин просто божественный. Какой-нибудь инжир. Может быть. Ну не знаю. Не уверена, что грибы. Ну вот, стоп. 36 евро получается на двоих. От пуза наесться. Мизе 24. Мы от воды больше напили, чем почти настолько же, сколько стоит эта мизе. А сейчас мы отправляемся на берег соляного озера Ларнаки. Именно здесь расположена Хала Султан Теке или мечеть Ум-Харам. Легенда гласит, что в 648 году во время одного из походов вместе со своим мужем, большим военачальником, приехала знатная дама по имени Ум-Харам, которая являлась родственницей самого пророка Мухаммеда. Здесь с ней произошел несчастный случай, падение с мула, в результате которого она погибла. Ум-Харам похоронили на берегу соляного озера, а на могиле установили огромный камень. После завоевания Кипра османами в 1570 году над могилой Ум-Харам был построен мавзолей, а в 1760 году здесь сооружают храм. Сегодня мечеть является одним из важнейших культовых сооружений мусульманского мира и считается четвертой святыней ислама после Мекки, Медины и мечети Алякса в Иерусалиме. Сегодня волны поменьше. Спускаемся по ступенькам. Посмотреть этот дикий пляж, который у нас внизу отеля. Вот туда идем. Ой, там такая прозрачная вода сегодня. Поснимаем кайфули. Там вот наш отель. После возвращения из Ларнаки мы решили отдохнуть от поездок и провести один день, наслаждаясь отдыхом на диком пляже и загорая у бассейна. Кроме того, так как море было спокойное, я решил вплавь добраться до небольших близлежащих скал. Сейчас мы сплаваем вот на те островки. Посмотрим, что там есть. Может, какие-то рыбы там живут. Посмотрим вообще, насколько богат подводный мир. Плыли. Лайк не забудьте поставить. Ну вот мы высадились на этот островок, который мы видели. Вот как оно выглядит все. Там море. Здесь все бушует. Вот там наш отель. Ныряем. Но люди, конечно, свиньи редкостные. Вот здесь дикий пляж.
Никто не убирает. Вот посмотрите, сколько всякой гадости выбрасывает море, да? Это же все кто-то выбросил. Какой-то ботинок, ладно, бутылки, какие-то остатки номеров, трубы какие-то пластиковые, какие-то остатки ящиков. И бутылки, бутылки, бутылки. Бутылки, бутылки разные. Это же... Какое свинство. Да, но проход к лестнице только по воде. Получается, по-другому никак. Да? Вот уже лестница. На самом деле, если вы бывали в Европе, то почти наверняка сталкивались с одним артефактом, который родом из Помоса. Посмотрите на изображение этой фигурки. Нигде ее раньше не видели. Благодаря этой фигурке деревушка Помос широко известна в узких кругах, как место, где нашли эту небольшую статуэтку, которую впоследствии нарекли Помосский идол. Эту фигурку размером около 17 сантиметров в высоту датируют возрастом примерно в 5000 лет. Особенностью данной статуэтки является то, что на шее у нее изображен кулон точно такой же формы, как и сама статуэтка. Скульптура изображает женщину с разведенными в сторону руками. Считается, что она представляет собой символ плодородия. Кроме главной было найдено множество небольших скульптур и амулетов с подобным изображением. Если вспомнили, где могли видеть это изображение, то напишите в комментарии. Но не буду вас томить. Помосский идол изображен на аверсе кипрской монеты достоинством в 2 евро. Вот такой вот познавательный факт. Напишите, пожалуйста, знали ли вы об этом ранее или нет. И напоминаю, что самое время подписаться на наш канал, нажав колокольчик. Достаточно активно поплавав в море, мы закрепили водные процедуры купания в бассейне. Вода в котором, как вы сами можете видеть, очень чистая, и поверьте мне на слово, что при этом она еще и невероятно теплая. В перерывах между этими очень важными занятиями мы, удобно расположившись в шезлонгах, принимали солнечные ванны, нежась в лучах теплого осеннего кипрского солнца, которое, увы, неумолимо клонилось к закату. А это значит, что пришла пора подумать об ужине. В этот вечер мы решили посетить таверну, которая называется Канали. Расположена таверна на скале над муниципальным пляжем городка Помос, примерно в километре от нашего отеля. В таверне есть очень просторная терраса с невероятно красивым видом на море, горы и рыбацкие лодки, раскачивающиеся на волнах местной марине. Поверьте, что такая картинка перед глазами даже не самому вкусному блюду добавляет 10 баллов. Но слава богу, невкусно на Кипре готовить еще не научились. Во всяком случае, мы в таких заведениях не бывали. А это значит, что нас ожидало очередное гастрономическое блаженство. И мы в предвкушении ожидали свой заказ, наслаждаясь непринужденной беседой и созерцанием прекрасного. Таверна Канали. Сейчас будем пробовать, что здесь есть вкусного. Ну, наверное, есть, я не знаю. Тут как бы так в меню не написано. A glass of Carlsberg. A small one. Okay. Okay. Thank you. Thank you. Beer. We have a beer. Thank you very much. Ну, сейчас посмотрим, что у нас тут пивасик принесли. О, пивасик. Так, ну что, у Юли у нас кальмары жареные. Первый отзыв их намного больше, чем в предыдущем кафе. И масла И нет. масла нету, но картофель фри. У меня же тут сборка. Креветухи Получается, да. Вот смотрю, мидии здесь. с соусом. в масле. С маселком. Рыбка, креветки. Кальмары тоже у меня есть. Октопус. Вот, все такое вот вкусно выглядит. Будем пробовать.
Ну что, мидия? Я чуть ее посолю. Угу. Я в этом своем. Маслицем каким-то. Она там таком масляно-лимонной заливке вообще. Нужно пить просто ее. Это вообще очень классно. Хорошо сделано, да? Там какая-то приправка так чувствуется. Угу. Этот соус можно было бы отдельно даже, да? Угу. Значит, Маршрут креветка. очень вкусная. Сладенькая такая. Харя красная такая, да? Загорелая. Что я вам хочу сказать, что таверна Канали в гавани города Помос однозначный рекомендацион. Вкусу как этим. Это нам еще любезно принесли такой типа десерт. Вот на этом дереве растет, называется, я не знаю точно ли передам, курмарис какой-то, да? Ну, по вкусу финики и косточка финиковая. Вот такой, это может маленький финик просто. Угу. Не то? Два маленьких пива, кальмары и рыбное ассортимент дали 36 евро. Очень, кстати, демократично. Так, у нас сегодня наступил новый день. Новые жильцы у нас заехали. Сегодня море очень волнительно. Достаточно сильный ветер. Красивые волны. Решили сегодня съездить в небольшую деревеньку и порт Лачи, который находится прямо перед полуостровом Акамас, перед заповедником. Там можно взять в аренду багги. Оттуда отправляются яхты, чтобы посетить Голубую лагуну. Увидели тут прокат внедорожных машинок и решили остановиться, узнать, сколько будет стоить аренда. Остановились узнать, решили ехать сегодня на баги. Заполняются документы. Сейчас выезжаем в сафари Париж-Дакар. Полуостров Акамас находится в северо-западной конечности Кипра, недалеко от городов Пафос и Полис. Кто бы мог подумать, но Акамас сохранил до наших дней нетронутый кусочек доисторического Кипра только благодаря военным. Кипр, пребывая в центре всех средиземноморских цивилизаций, одним из первых ощутил на себе старания человека по изменению земного ландшафта под свои нужды. До появления первого человека Кипр полностью был покрыт густыми лесами. Если взглянуть на нынешний облик острова, в это верится с трудом, так как Кипр аккуратно и чисто выбрит хозяйственной деятельностью человека. Лишь в горах в центре острова остались места, куда до сих пор не подступился топор и плуг. Но полуострову Акамас повезло. Британские военные 200 лет назад застолбили 230 квадратных километров территории на самом западном кончике острова под свой полигон. Колониальная лень вовремя и надолго одолела местное военное начальство. По этой причине ездила и стреляла армия на Акамасе крайне редко и очень неохотно, благодаря чему до наших времен сохранились фактически нетронутая флора и фауна. Все это в обрамлении гор, пляжей, бухт, бирюзового моря, тишины и покоя, а также куда от него здесь деться, шарма древнегреческих легенд. Есть две точки отправления, с которых принято штурмовать нетронутый кусочек первобытного Кипра. С юга это будет город Пея, или как это будет в нашем случае с севера деревенька Лачи.
где в аренду вы возьмете маунтинбайк, джип, квадроцикл, мотоцикл, либо, как мы, багги. Можно попробовать и пешком, но только не пробуйте это делать на легковом автомобиле. В любом офисе на острове, где можно арендовать автомобиль, вас попросят ни в коем случае не ездить по КАМАЗу на машине. И не зря. Местами на бездорожье встречаются рытвенные ухабы, в которые легко угодить по неосторожности и из которых невозможно выбраться самостоятельно. Про деревеньку Лачи хочу сказать еще пару слов. Нам она очень понравилась и пришлась по вкусу. Здесь есть очень уютный променад с кафешками и стоянками для яхт. Именно из Лачи отправляется большое количество яхт, которые доставляют туристов в Голубую лагуну. Ценник начинается от 20 евро с человека. Верхний предел не существует, так как вы можете арендовать любую яхту для себя лично. А в этом случае, сами понимаете, при расчетах используется совершенно другой порядок цифр. Также в Лачи расположен большой центр по дайвингу, где доступны одноразовые погружения с инструктором, аренда оборудования и многодневные курсы, после окончания которых вы можете погружаться самостоятельно. В Лачи есть несколько приличных пляжей, есть несколько отелей, большое количество сдаваемых в наем апартаментов и вилл, и главное, непосредственная близость к заповеднику Акамас. Что касается сезонов для посещения, на Кипре есть четкое правило: летом это пляжи и купание, зимой это природа и бродилки. На пограничных отрезках сезонов в ноябре или мае еще как-то можно оба варианта совмещать, но потом температура воздуха и воды слишком навязчиво диктует свои условия. Так что Акамас я бы, конечно, советовал посещать кипрской зимой, когда зелень в самом соку и цвете, когда жара не убивает все вокруг, в том числе и ваше желание передвигаться пешком. А поверьте, летом желание передвигаться пешком жара вас убьет очень-очень быстро. И если же занесло вас сюда летом, то все же выбирайте механизированный способ перемещения. Чудесному маршруту вдоль природных красот, которыми не гнушались в свое время даже олимпийские боги. От Лачи маршрут с романтическим названием Тропа Афродиты стартует с места с не менее романтическим названием Купальня Афродиты. Хочу сразу предупредить, не закладывайте на посещение этого места более чем 30 минут своего времени. Несмотря на то, что согласно древнегреческой мифологии Афродита именно здесь, у этого источника, обрела вечную молодость во время своих плотских утех с охотником по имени Адонис, который, к слову, позже был убит диким кабаном, которого подослал разгневанный муж Афродиты и по совместительству бог войны Арес, особо посмотреть здесь нечего. Вы пройдете через небольшой сад, в котором растут фисташковые деревья и гигантские эвкалипты, которые, кстати, на меня произвели большее впечатление, чем сам грот. В конце пути вас встретит неинтересный влажный грот, в котором, согласно легенде, собственно, произошло соитие богини Афродиты с греческим мужчиной, имя которого вы уже, наверное, знаете – Адонис. Естественные выделения от их плотских утех попали в воду источника и должны по древним сказаниям наделять прикоснувшихся к ним потомков вечной молодостью и красотой.
Однако сейчас здесь установлена табличка, что купаться запрещено, что, разумеется, не останавливает русскоязычных туристов. Итак, поставили галочку о посещении купальни Афродиты и следуем дальше. И я даже завидую тем, кто побывает на Акамасе первый раз. На середине пути нас встречает бухта под названием Амфитеатр. Она и правда сформировалась полукруглой ареной, а камни имитируют сиденье. Долго оставаться здесь смысла нет, ведь нас ждет Голубая лагуна. Поверьте человеку, увидевшему уже множество голубых лагун на планете, Кипрской вы точно останетесь довольны. Вот мы приехали к Голубой лагуне. Какая красота! Какие здесь красивые виды. Многочисленные яхты, лодки привезли людей искупаться в этих чистых водах, полюбоваться. Голубая лагуна – это обрамленный скальными образованиями залив в северо-восточной части национального парка полуостров Акамас. Голубая лагуна – это прежде всего нетронутая природа, кристально чистая морская вода с удивительной цветовой гаммой от небесно-голубого до насыщенного лазурного с участками более светлых и темных оттенков. К тому же это самая большая лагуна Акамаса. В настоящее время Голубая лагуна является одной из самых узнаваемых, а соответственно и востребованных природных достопримечательностей острова Кипр. К кромке воды вы легко спуститесь с суши. Здесь небольшой дикий пляж, на котором преимущественно камни.
Есть участки песка и гальки. Данный пляж носит одноименное название – пляж Голубой лагуны. Удобный подход к бухте и небольшая глубина делают это место идеальным для отдыха. Вы находитесь в естественном бассейне. Более того, в этом бассейне есть риф, идеально подходящий для сноркелинга, подводного плавания и дайвинга. Продолжаем наше путешествие по полуострову Акамас и перемещаемся на его противоположную сторону, в район деревни Пея. Из полиса мы решили не делать круг через Пафос и поехали напрямую. 50% пути мы ехали по грунтовым дорогам, изучая горную часть полуострова. Здесь очень красивые виды, и мы встретили даже отару овец, но следует отметить, что эта поездка была достаточно рискованным мероприятием. Я даже получил определенную долю критики за то, что мы выбрали слишком опасный маршрут. Расскажите свои ощущения, сударыня. Я тебе сейчас расскажу. Давай выйдем на ровную дорогу побыстрее. Ну что, кухня, расскажи свои впечатления. Да ну его нахер, не хочу я такую поездку. Чего? Жена испугалась. Она не верит своему мужу. Вода заканчивается. Согласен. Да. Да, ты была права. Если ты будешь за рулем. Дайте мне выйти! Я скажу. Я пошла пешком. Я пошла пешком. Я выйду. Смотрите, какая тигра Львовна, бля. Что тебе нигде не страшно? Кричала вы. Такой уверенный Дайте, в себе вообще. дайте капец. вы, то что мне тоже кричать надо было выпрыгивать с машины. Я поплыла. Все. Я отсюда поплыл. Я уверенно вырулил, раз, чуть назад взял, другой перевал. Тебе не было страшно, да? Мне Ага. страшно было, чтобы эти сзади долбаки нас не подперли. Да. Вот так вот, мне не было страшно. За тебя только было страшно, мне за себя никогда не страшно. После поездки по дорогам полуострова Акамас мы решили, что можно ехать спокойно в тур в Афганистан. Вот примерно такие же дороги. Следующей точкой на нашем пути является заповедный пляж под названием Лара. Пляж идет по всему периметру одноименного дугообразного мыса. Пляж Лара называют еще Черепашьим, потому что это одно из немногих мест в Средиземноморье, куда с начала июня до середины августа выходят откладывать яйца, занесенные в Красную книгу, зеленые черепахи и большеголовые морские черепахи. На пляже разрешено загорать и купаться, но из-за заповедного статуса в этом месте нет лежаков, зонтиков
кафе, магазинов и прочих удобств для загорающих. Здесь тихо и малолюдно, нельзя разводить огонь и находиться после заката солнца. Зато взамен вы получаете отличный чистый песок и плавный заход в море. Мы оставили авто на парковке и подошли к стендам с развешенными на них фотографиями, рассказывающими о том, как размножаются черепахи. Информационное табло. Вот как следы. А вот такими железными каркасами накрывают места, где гнездо, где находятся яйца, зарытые в песке. Как выглядят маленькие черепашки. Это процесс прямо кладки запечатлен. Вот как выглядит яйцо. Вот так вылупливаются малыши. Пляжу отсюда ведут ступеньки. На самом пляже специальными металлическими сетками обозначены места будущих кладок. Удивительно, но черепахи выбирают из года в год всегда одно и то же место, в которое откладывают яйца. Черепахи, пожалуй, являются самыми древними рептилиями, обитающими в настоящее время на нашей Земле. Они долгожители. Средняя продолжительность их жизни составляет не менее 80 лет. До 30 лет черепахи плавают по всем морям и океанам, как им захочется. А вот заводить потомство всегда возвращаются на тот берег, на котором родились сами. Нередко для этого им приходится преодолевать колоссальные расстояния. Тем не менее, ни одна самка до сих пор еще не сбилась с намеченного курса. Эта навигационная способность рептилий данного вида и по сей день удивляет ученых. Следующей остановкой на нашем пути будет место настоящего кораблекрушения. Эдра-3 – довольно большой торговый албанский корабль, построенный в конце 60-х годов прошлого столетия и ходивший под флагом Сьерра-Леоне, который сел на мель недалеко от Пафоса во время плохой погоды 8 декабря 2011 года. Он вышел из Лимассола в Родос, но у него сломался двигатель, отчего корабль выбросило на мель из-за сильного штормового ветра. Никто не пострадал, экипаж из 7 человек был эвакуирован с судна на военном вертолете. Корабль стоит на мели в 15 метрах от берега в районе Пафосских пещер. Водоизмещение корабля более 2000 тонн, длина около 80 метров. Кораблю повезло сесть на мель в особо охраняемой природной зоне, и поэтому какие-либо работы по демонтажу здесь производить нельзя из-за соображений экологии. А буксировка корабля в место для этого подходящее будет стоить более 1 000 000 евро, да и цена с каждым годом только растет. Поэтому в 2014 году судно очистили от топливной смазки, которые могли загрязнять море, и оно стало еще одним местом притяжения туристов. Надо признать, что эта посудина достаточно органично вписывается в местный пейзаж. Вот такое достаточно интересное место, особенно для береговых людей, которые редко видят всякие корабли, посмотреть на кусок ржавой посудины в море. Но кроме того, здесь, как вы могли увидеть, есть еще и природные пещеры в воде, поэтому рекомендую заехать сюда хотя бы на пару минут. Двигаемся дальше, и по пути нам начинают встречаться банановые плантации. Да, на Кипре растут бананы и много еще всего экзотического. Местные бананы по размеру меньше привычных нам доставляемых из стран Южной Америки, но очень сладкие и ароматные. Ребята, мы стали посреди дороги, чтобы показать вам еще одну достопримечательность Кипра. Вот, смотрите, это бананы растут, это банановая настоящая роща. Вот они зелененькие висят, я даже вижу их. Видишь? Да. Вот они, бананики. Вот еще. Эти совсем малютки. Вот из такого цветка. И растут себе бананчики. Вот здесь такой пакет. И заглянем внутрь пакета. А там-то большие бананчики. А мы двигаемся дальше, и следующая остановка это Coral Bay или Коралловый залив.
бухта и одноименный пляж, который находится в 13 километрах от центральной набережной Пафоса. Это овальный пляж около 600 метров в длину с крупнозернистым темно-желтым песком и живописными камнями по краю и в центре пляжа. Здесь есть вся инфраструктура: шезлонги, зонты, прокат водных скутеров и другого инвентаря, кабинки для переодевания, душ, кафе, рестораны на берегу, а также несколько отелей. Возле пляжа парковка для машин. Стоимость шезлонгов и зонтов стандартная для всего Кипра: 2,5 евро за шезлонг или зонт. В море в бухте Корал-Бэй насыпаны камни, которые гасят волну и создают комфортные условия для купания. Это одна из особенностей пляжа. Эти камни на дне имеют коралловое происхождение. Они и дали название бухте. В целом, Корал-Бэй — это очень хороший, но достаточно обычный пляж. И лично я без особой надобности сюда бы не поехал. Едем дальше, и теперь мы будем исследовать место, которое известно под названием Камень Афродиты или Скала Афродиты. Сюда стремятся попасть почти все гости острова, ведь это место не просто красивое, оно пропитано аурой любви и магии вот уже несколько тысяч лет. Камень Афродиты, Скала Афродиты, Пляж Афродиты, Петра Туромио – это все название одной и той же визитной карточки Кипра, ее жемчужины и самого знаменитого места. Попасть сюда очень просто. Необходимо ехать по трассе А6 между Лимассолом и Пафосом, следуя многочисленным указателям, табличками с надписью Rock of Aphrodite. Эти таблички выведут вас к месту стоянки авто, а до самого пляжа к морю нужно будет пройти пешком через подземный туннель прямо под автострадой. Кипр считается местом снисхождения на землю греческой богини любви и красоты Афродиты. По преданию, богиня была рождена из крови и семени своего отца Кроноса, смешавшихся с морскими водами. Из бурной алой пены появилась неземной красоты богиня, которая на большой ракушке доплыла до берегов Кипра. Легенда уверяет, именно на том месте, где лежит камень Афродиты, богиня и ступила на сушу впервые. Ей так понравился зеленый, цветущий, свежий и красивый остров, что она часто стала бывать здесь. Кроме того, на Кипре богиня нашла свою настоящую любовь – юношу Адониса, о котором мы уже рассказывали ранее. В честь острова Афродита получила также свое второе имя – Киприда. Поскольку богиня часто бывала на Кипре, остров считался и до сих пор считается островом любви. Есть и еще одна традиция, которую знают далеко не все туристы. В основном ее соблюдают местные жители. Полночь, полнолуние, при свете луны обнаженная девушка должна оплыть вокруг камня Афродиты. Сколько раз оплывет, настолько лет помолодеет. При этом ритуал сулит не только красоту и молодость, но и счастье в любовных делах. Молодые мужчины нередко тайком наблюдают за девичьим купанием и среди красавиц выбирают себе будущую жену, ведь она будет долго оставаться молодой и страстной, согласно приметам. Некоторые семейные кипрские пары так и начали свои отношения. Согласитесь, что стоит побывать в месте, с которым связано такое количество древних легенд. Завершая пляжную тему, я позволю себе порекомендовать вам один пляж в Пафосе, который наиболее подошел и понравился нам. Расположен он возле пляжного клуба под названием Антасия, неозаурядные архитектурные решения которого гармонично вписаны в окружающую природу. И непринужденная летняя атмосфера царит здесь с утра до позднего вечера. В Антасия можно выпить чашечку кофе, любуясь бескрайним морем, а затем отдохнуть на уютных деревянных шезлонгах. Здесь также отличное место, где можно с бокалом вина полюбоваться закатом. На пляже есть все необходимые удобства: душ, туалет, кабинки для переодевания. Кроме того, установлена пара с питьевой водой, которую бесплатно можно набрать в свою тару. Есть большая асфальтированная парковка, отсюда начинается набережная, по которой можно прогуляться, если вы уже совсем отлежали свои бока. За время путешествия я вывел для себя одну истину. Лучший пляж – это такой пляж, куда вам быстрее всего и не напряжно добираться во время отдыха. Когда мы останавливались в Пафосе, то лучшим был пляж Антасия. А в этом году, несомненно, the best – это пляж Кокоблока, до которого нам рукой подать. Пришло время рассказать про город Пафос, с которого, собственно, началось наше путешествие по Кипру. Как вы уже знаете, это мистическое место рождения богини любви Афродиты и древняя столица острова.
Пафос – это не только солнце, песок, море и расслабляющая пляжная атмосфера. Это великолепное культурное и историческое наследие, включающее превосходные античные развалины, которые внесены в список объектов всемирного наследия ЮНЕСКО. Здесь их такое количество, что ЮНЕСКО взял под свою охрану всю историческую часть города. Пафос разделен на две части. Ката-Пафос – прибрежная часть города, включающая археологические памятники и большую часть курортной инфраструктуры. И Пана-Пафос или Китим – верхний город, расположенный на холме, который является деловым и административным центром. Старый Пафос, основанный греческими колонистами в микенийский период, был известен культом Афродиты. Именно здесь находился главный храм богини любви. Старый город процветал до основания нового Пафоса, расположенного в естественной гавани, и римского завоевания Кипра. Затем старый Пафос постепенно пришел в упадок и был заброшен в IV веке нашей эры. Современный город начал расти только во времена британской оккупации в 1878 году. Главные достопримечательности Пафоса – это, конечно, руины античного города, включающие развалины римских вилл, Адиона и гробницы королей. Также здесь можно увидеть средневековый форт и несколько старинных церквей. После римского завоевания Кипра, примерно со II века нашей эры, зажиточные граждане Рима начали строить здесь роскошные виллы. Эти великолепные здания содержали хорошо детализированные мозаики, изображающие различные мифологические сцены. Мозаики были случайно обнаружены фермером и хорошо сохранились под слоем почвы, которая покрывала древний город на протяжении многих веков. Мозаика дома Диониса и окружающих его других римских вилл являются одними из лучших в Средиземноморье и главной туристической достопримечательностью Пафоса. Эти руины являются частью более крупного археологического памятника Старого Пафоса, который расположен на западной стороне гавани. Хотя мозаики древнеримских вилл являются самыми популярными местами для посещения, примечательными достопримечательностями раскопок также являются руины Адиона и Агоры древнеримского периода. Адион – это небольшой театр, который до сих пор используется для проведения летних музыкальных фестивалей и имеет 12 рядов сидений. Перед ним находится большой двор древнеримской Агоры, торговой площади города, на которой видно только фундаменты древних зданий и части колонн. Рядом также можно рассмотреть обрушившиеся остатки древних городских стен. Поблизости с Адионом находится современный маяк и скалистый холм, который, как считается, был Акрополем. Когда-то здесь был храм, но от него практически ничего не осталось. Короткая 2-километровая прогулка за город приведет к древнему пещерному некрополю, который носит название гробницы королей. Это впечатляющие подземные гробницы датируются IV веком до нашей эры и вырезаны прямо в твердой скале. Некоторые из них украшены доисторическими колоннами. Все гробницы имеют явное египетское влияние. Этот объект был захоронением древнего Пафоса в греческий и римский период и, вероятно, использовался для высокопоставленных чиновников и богатых членов общества. Здесь находится 7 гробниц. Самое впечатляющее содержит интересные архитектурные элементы со множеством колонн, окружающих атриум. Следующим значимым местом является базилика Хрисополитиса и столб Святого Павла. Эти обширные руины когда-то были самой большой базиликой византийского Пафоса, а разбросанные колонны и фрагменты некогда прекрасной мозаики свидетельствуют о ее давно ушедшем величии. Оригинальная древняя церковь была построена в IV веке на фундаменте Римского форума и разрушена во время арабских набегов в VII столетии. Базилика имела обширный атриум с портиками и была украшена изящными мозаиками. Внутреннее пространство церкви было разделено колоннами, остатки которых можно увидеть вокруг церкви. На западной оконечности находится столб Святого Павла, к которому, по легенде, был привязан апостол, и именно здесь он получил 39 ударов плетью в наказание за проповедь христианства. Современная церковь была построена католиками в XVI веке на руинах разрушенной византийской базилики. В последующие века здание несколько раз перестраивали, и на рубеже XIX века в церкви была добавлена колокольня. Двигаемся дальше, и следующим местом, о котором пойдет речь, будет замок Пафоса.
который стоит у гавани, изначально был византийским фортом, построенным для ее защиты. Он был восстановлен в 13 веке, а затем демонтирован в 1570 году венецианцами. После турецкого завоевания острова замок был восстановлен и укреплен османами. Следует сказать несколько слов о набережной. Это закономерно одно из самых популярных мест Пафоса. Этот длинный променад тянется примерно на 5 километров вдоль побережья. Южная часть набережной начинается у замка и тянется вдоль курортных отелей. По пути променад проходит мимо всех центральных пляжей Ката Пафоса с множеством кафе с видом на море. Однако более интересный участок – это северная часть набережной, ведущая от гавани к гробницам королей. При этом путь огибает археологические раскопки. Время близится к вечеру, и мы перемещаемся в Пана-Пафос или Верхний город, так как здесь находится очень атмосферная и невероятно популярная таверна, которая называется Агора. Кстати, вокруг Агоры расположен старый турецкий квартал, где много различных интересных зданий в восточном среднеземноморском стиле. Прогулка от парковки к заведению по улицам этого квартала уже сама по себе приключение. Заведение расположено на вершине холма, с которого открывается великолепный вид на город и море. Трудно не заметить симпатичное розовое здание с зелеными ставнями, интерьеры в стиле кантри-шик, винтажная деревянная мебель, предметы антиквариата, светильники, резные буфеты, старинные зеркала, действующий камин. Каждую деталь хочется подробно изучить. Здесь уютно можно устроиться на веранде, сплошь увитой виноградом, и наслаждаться живительным бризом. А так как гостей начинают принимать с 18 часов, то и незабываемым закатом. Кстати, заведение очень популярно у местных жителей. Особенностью таверны является то, что здесь отсутствует меню. Вам подают на выбор мясное либо вегетарианское мизе, к которому вы можете заказать на выбор различные напитки. Будьте готовы, что на протяжении 1,5-2 часов вам будут подавать блюда, которые приготовили местные повара. Вначале на столе мгновенно появляется греческий салат со щедрой порцией феты, маленькие плюшки с хумусом, цацики, острым сырным соусом, оливками и фаршированные сыром перчики. Затем вам предстоит попробовать жареный халуми с традиционной колбасой и лоунцы. Это такая копченая свиная вырезка. А позже превосходные сувлаки из свинины и курицы на шпажках, кебабы из ягненка и к этому всему миска жареного картофеля. В заведении отменная барная карта с кипрскими и греческими винами и широкая линейка авторских коктейлей. Все, что мы здесь пробовали, понравилось, было очень и очень вкусно. Но, справедливости ради, я должен отметить, что с каждым годом цены становятся больше, а вот порции меньше. Но это не значит, что вы уйдете голодными. Просто 2 года назад мы забирали с собой огромный контейнер с едой, так как не могли все съесть, а в этом году просто ушли очень сильно счастливыми, сытыми людьми. Сегодня новый день, и мы отправляемся исследовать горы Троодос. Невозможно понять и полюбить Кипр, не побывав в прекрасных зеленых горах Троодос, которые смело можно назвать сердцем и душой Кипра. Огромный, по меркам острова, горный массив расположился в самом его центре. Здесь сосредоточено все богатство, энергия и разнообразие жизни острова. Великолепная природа, аутентичные деревни и почитаемые во всем христианском мире святыни ежегодно привлекают сюда тысячи туристов и паломников. Именно здесь можно в полной мере ощутить неповторимую атмосферу настоящего Кипра с его многовековой драматической историей и уникальными народными традициями. При всем своем естественном природном великолепии массив Троодос обжит и окультурен. Наслаждаться великолепным горным воздухом здесь можно, прогуливаясь по аккуратным пешеходным тропам. А удивительно ухоженные горные серпантины дорог то и дело прерываются столь же заботливо обустроенными смотровыми площадками, с местами для кемпинга. Здесь есть все прелести цивилизации, даже водопровод. Так что Кипрские горы – это замечательное место, где можно отдохнуть на природе с высоким уровнем комфорта. Основную славу Троодос составляют его живописные деревни. Симпатичные,
Сгрудившиеся в кучку белокаменные домики то и дело возникают из бесконечного зеленого моря лесов, придавая местному ландшафту особую прелесть. Их здесь великое множество, и поверьте, каждая достойна отдельного сюжета. Горы Троодос привлекают не только туристов, ежегодно сюда приезжает огромное количество паломников. Из 600 храмов Кипра больше половины находится именно здесь. Старинные церкви и монастыри, многие из которых были построены еще во времена расцвета Византийской империи, бережно хранят свои драгоценные святыни, старинные фрески, чудотворные иконы и мощи святых мучеников. Чтобы перечислить все значимые храмы и монастыри Троодос и рассказать, чем славятся расположенные здесь же горные деревни, не хватит даже всей длительности этого ролика. Поэтому остановимся на тех местах, которые, по моему мнению, представляют наибольший интерес и которые можно посетить во время однодневной вылазки на автомобиле из любой точки острова. Начнем мы с монастыря, который считается самым священным местом Троодос. Называется он Кикос. Итак, мы приехали в Кикский монастырь. Кикский монастырь является известнейшим и богатейшим монастырем на Кипре. Ну что, идемте посмотрим, что нас ждет внутри. Сегодня выходной день, поэтому, к сожалению, наверное, будет много туристов. Из-за пожаров Кикский монастырь много раз перестраивался. По преданию, когда-то в пещере горе Кикос жил отшельник по имени Исаия. И в один из дней византийский наместник, который управлял в те времена Кипром, а это 9-10 век, отдыхал в ближайшей деревне, и он отправился охотиться и заблудился. Долго блуждая по лесу, он наткнулся на отшельника и начал спрашивать у него, как же ему добраться до людей, спастись, выйти. Но с учетом того, что отшельник долгое время не общался с людьми и был сосредоточен на молитвах Богу, он ничего и не смог ему сказать. И наместник, разозлившись, ударил его. А после этого, вернувшись к себе в поместье в Никосию, он заболел неизлечимой болезнью, разновидностью паралича, которая... Давайте посмотрим, тут фрески заодно. И в этот момент он осознал, что совершил поступок такой недостойный. И начал молить Бога о том, чтобы он излечил его, чтобы он мог извиниться перед Исаией, этим отшельником. Бог даровал ему исцеление. И он приехал и извиняться. В это время было видение Исаии, что в этом есть помысел Божий, так как он должен попросить у наместника, чтобы он поехал в Константинополь и попросил у императора вернуть икону, написанную евангелистом Лукой на Кипре, вернуть, собственно, на Кипр. Исаия обратился к наместнику с данной просьбой. И для того, чтобы быть более убедительным, наместник, естественно, не мог отказать, они вместе поехали в Константинополь. Для такой просьбы, потому что это была очень ценная реликвия, необходимы были веские
обстоятельства. И так случилось, что дочь императора заболела болезнью. И тогда наместник обратился к императору и сообщил ему, что есть возможность ее исцелить, но для этого икону нужно будет вернуть на Кипр. Император согласился, и чудесным образом его дочь была исцелена. Но ему не хотелось расставаться со святыней, поэтому он попросил лучших иконописцев того времени написать точную копию. Он хотел, чтобы копия отправилась на Кипр, а оригинал остался все же в Константинополе. Но в этот момент ему явилась Богоматерь и сообщила, что так делать нельзя. И он все же дал распоряжение отправить на Кипр оригинал. Таким образом, одна из икон, написанная рукой евангелиста Луки, именно на Кипре, вернулась сюда. И по приказу императора здесь был построен монастырь, в котором она и хранится. Собственно, поэтому в полном названии присутствует эпитет царский, так как он построен по повиновению императора был. Вот такая вот история данного монастыря. Из интересных фактов патриарх Макарий, который в последующем стал первым президентом Кипра после обретения независимости в 1929 году, именно отсюда начинал свой путь. Сейчас мы видим второй двор монастыря, где находится церковь. Сейчас зайдем в церковь, чтобы посмотреть, собственно, икону, а также здесь собрано большое количество мощей святых с разных частей мира. Вот это вход в церковь, там, где хранится икона, написанная евангелистом Лукой. По преданию, апостол Лука написал икону еще при жизни Девы Марии, и этот образ обладает столь сильной энергетикой, что простой смертный не может взглянуть на него, не ослепнув. История хранит несколько свидетельств о любопытных прихожанах, посмевших взглянуть в глаза Богородицы, и ее светлый лик стал последним, что они видели в своей жизни. Чтобы избежать новых несчастных случаев, верхняя часть образа прикрыта плотной бархатной тканью, которую снимают только в крайних случаях. За свою историю монастырь несколько раз сгорал дотла, и икону приходилось спешно выносить из храма. Тогда покров снимали, но делали это со всеми возможными предосторожностями. Образ Богоматери располагается в главном храме монастыря в центральной части потрясающего резного алтаря и доступен для всех желающих. Каждый прихожанин может дотронуться до серебряного оклада и в молитве поведать Богородице свое самое сокровенное желание. Говорят, оно непременно исполнится. Правда, находиться возле иконы позволяют не более нескольких секунд, так что каждый прихожанин невольно обращается к Деве Марии с самой главной своей просьбой. Кикос — это такой титульный монастырь, богатый, известный. Визитная карточка. Ну, то есть, как бы, его надо посетить. Если ты был на Кипре, ты должен съездить в Кикос. Но дальше мы вам покажем маленький, малоизвестный монастырь, в который мы попали случайно.
и в который тянет вернуться, в который мы каждый раз, когда мы приезжаем на Кипр, мы едем туда. По зову сердца, по зову души, наверное. Как-то так. Оставляем Кикос и едем дальше. Но еще по пути у нас рыночек. Да? Да, обязательно. Здесь очень вкусные сухофрукты. Есть здесь одно место, которое действительно интересненькое. Оно связано с едой. Так, что же здесь? Это без сахара, это с сахаром. Можно попробовать? Конечно, пожалуйста. Это папайя без сахара, киви, груша, дыня. А почем она? 10 евро по килограмм, 20 евро килограмм. Это моя любимая. Чай не даете пить? Хотите? Да? Мы каждый год у вас тут чаи пьем, поэтому хотим. Такое невероятное. Мы тогда не купили, наверное, себе. Да? Обалдеть. А что ты розовый? Роза, да. И этот чай холодный. Просто на холодная вода и оставить 3-4 минуты, потом пить. Это уже будет полкило. А вот это манго, да? Манго. А вот это? Дыня с сахаром. Это дыня. Манго. Забираем все сухофрукты с Кипра. Едем домой. Это сушьела. Есть виноград, гранат из рожковым. Давайте одну. Blue Lady, Казабланка, с миндалом. Просто вообще. Давай какой-нибудь возьмем, который пили, да? Да. Сколько мы должны? 35 все. 30 евро, да? 35. 35. Следующим на нашем пути будет монастырь Иоанна Лампадиста. На мой взгляд, это лучший монастырь Кипра. Может быть, Кикос, выражаясь современным языком, более раскрученный туроператорами, и его стоит посетить как дань моды, а вот по зову души обязательным для посещения, когда мы прилетаем на Кипр, является монастырь святого Иоанна Лампадиста, расположенный на окраине высокогорной деревушки Калапанайотис. Это мое субъективное мнение, которое объективно подтверждается только тем, что росписи храма, как и сам храм, находятся в списке мирового наследия ЮНЕСКО. Вот этот монастырь. Здание достаточно непримечательное, но датируется 9 веком. Вот его план. Вообще, по сути дела, здесь 3 церкви расположены. 3 часовни, вернее. Но для того, чтобы все это понять, надо немножко углубиться в историю. Когда-то на этом месте, еще в дохристианские времена, был языческий храм богу-врачевателю Эскулапу, так как здесь внизу расположен источник с минеральной водой. По сути дела, это вода, которая содержит в себе серу, сероводород, натуральная газация. Мы туда затем спустимся туда. Вот. Когда в IV веке прекратились гонения на христиан, через эти места путешествовали апостол Павел и апостол Варнава. И их проводником был Ираклидий. Это был сын местного жреца. Собственно, в храме бога Эскулапа. Кстати, какой вход здесь красивый. Такой таинственный, средневековый. Так, вернемся к истории. То есть вначале Ираклидий был
просто проводником, а затем стал учеником апостолов. И в последующем он был первым патриархом Кипра. Тогда это было город-государство. Название напишем здесь. Не помню его. Но он стал первым патриархом. И именно здесь одна из часовен посвящена Ираклидию. Вот. Она была построена в 9 веке. И сейчас посмотрим. Привязано. И ты тут гавкаешь на всех, да? Тебя надо отвязать. Вот это считается главный вход. Возвращаемся к истории. Как здесь появился святой Иоанн Лампадист. Этот молодой человек родился в деревне под названием Лампада. Вот. И он хотел стать монахом, священником, но родители хотели, чтобы он женился. Но он этого не хотел. Ну, как в те времена было заведено. Его уже как бы, ну, пообещали, там, обвенчали. Ну, не обвенчали, а пообещали, наверное, правильно сказать. Вот, но он категорически отказывался, и невеста в отместку, как бы не выдержав оскорбления, решила его отравить. Она его отравила, и он потерял зрение. Но зато он мог уже спокойно стать монахом и ушел, собственно, в данный монастырь, который уже действовал. Прожил недолго, всего 22 года, совершил много чудес, он возвращал здоровье людям. Вот. Его похоронили, и память о нем стала забываться, пока один больной местной эпилепсией не прикоснулся к его могиле, и чудесным образом у него получилось вернуть себе здоровье. После этого сюда начали приезжать паломники, и появилась вторая часть церкви. Теперь там хранится череп святого Иоанна Лампадиста, которому можно поклоняться. Третья часть, латинская, была пристроена в 15 веке. Самые ранние фрески в данной церкви датируются 9 веком. Такое намоленное место, здесь хочется находиться, да? Угу. Сидишь так спокойно, умиротворение. Как-то так. Здесь сверху Византийский музей, но он в воскресенье закрыт. Это вот новый мост там впереди. Его не так давно построили. Раньше же единственной связью между деревней и монастырем был Венецианский мост. Вот он там вдали, сейчас мы спустимся к нему. Вот он, Венецианский мост, построенный в 15 или в 16 веке.
Представляете, насколько это классно пройти по мосту, который построили в 16 веке. Идемте. Да? Это, я хочу сказать, тоже знают толк в жизни, да? Чё? Не мешать? Помешали твоему спокойствию, да. А что ты такой цветной? Мяу. Вот и мяу, весь какой-то пыли, паутине. Ну, красавец же. Рыжая, а другая высокие пятна. Ага. Вот мы и подошли к источнику с минеральной водой. Здесь прямо такое помещение сооружено. Одна часть источника прям в стене получается. А внутри вот так вот. И здесь еще такая, не знаю, ступени, там течет вода. Ну вот. А здесь ручей такой. Ну, это река вообще как бы, но сейчас лето, она не полноводная. Мы были весной, воды было побольше, да? Давай. Ну-ка. Вы это видели? А что это за маленькая девочка такая? Вот это действует, да? Вода. Приезжайте на Кипр. Молодейте. Перемещаемся в деревню? Да. Смотрите, какая красота. Здесь фитнес-зал отеля находится. Напротив магазинчик. Да. Всякие разности. Здесь вот апартаменты какие-то находятся. 1, 2. Вот ходит рум-сервис. Представляете? Здесь вот тоже что-то можно купить. Вот здесь еще какой-то номерок. Смотрите. Ну супер же. Правда? Ведь супер. Такое приключение в горной деревне. Вот что прекрасно. Никто это все не разрушал, не уничтожал, а наоборот просто. Да, добавили некий комфорт. И вот, пожалуйста, у вас там номера, живите. И даже церквушка тут есть. Красота. Ну, красота. Виноград. Сейчас мы на лифте поедем наверх. Это евро, Вот там внизу монастырь видно. Левее мы видим отель, уровень с отелем, там где выкуплены домики. А мы, ну, не на самом верху, но достаточно высоко, да? О, смотри, чешется. Черный. Что? Кошка. Подруга, ты что не идешь? Вот это удобно. Ой, смотрите как.
невероятные замки. Здесь какой-то древний буфет. Такой вот местный колорит. Представляете, как здесь все это колоритно. Едем вниз. Мы возвращаемся к машине и поедем вот туда. Там говорят, что построили винный заводик, смотровая площадка. У них есть дегустация у вина. Винодельня Маратас расположена на противоположной от деревни Калапанайоте стороне ущелья. Она совсем новая. Современное здание из стекла и бетона построено в 2023 году и расположено на высоте 1140 метров над уровнем моря. Винодельню следует посетить даже только ради видов на окрестности, которые отсюда открываются. Они поражают воображение и захватывают дух. Заведением владеет семья Пападориус, которая поставила перед собой цель возродить традиции виноделия в этом регионе. Крутые склоны гор Маратас на протяжении столетий были покрыты виноградниками. И каждая семья из близлежащих деревень бережно ухаживала за лозой, а затем делала вино из местных сортов винограда. В большинстве домов в подвале стоял винный пресс, где виноград давили ногами. В последующем виноторговцы покупали лучшее вино у семей в деревне, разливали его в кожаные бурдюки, нагружали их на своих ослов и развозили по всему Кипру, так как вино из региона Маратас было очень популярным. Когда в 40-х, 50-х годах прошлого столетия люди начали покидать горные деревни в поисках работы в городах и за границей, торговля горным вином начала медленно приходить в упадок. В 2014 году семья Пападориус начала покупать заброшенные виноградники в долине и смогла тем самым сохранить самые старые лозы, которые веками выращивали традиционным способом. А на некоторых крутых склонах гор они вырубили новые террасы, на которых посадили молодой виноград. Согласитесь, что инициатива возродить славную историю виноделия в этом регионе достойна похвалы и поддержки. Какими видами можно прогуляться. Ты считаешь, что по подвешенному городу, в который мы идем? Ну что, мы теперь еще вступаем на стезю дегустаторов винных. Сейчас будем пробовать. Красное, розовое. Так, нам уже принесли вино. 2 вида красного, 3 розового. Начинаем с молодого розового вина. Будем чупаться, все поймем, что есть. Да? Какой букет, какие ноты. CDS. Нота CDS. Букет из белых роз. Любовь не в каждом лепестке. Я правильно сказал? CDS. Я по вину могу сказать, либо вкусно, либо не вкусно. Не вкусно. Окей. Great. Thank you very much. Very much. Значит, сейчас после розового Разброс с морковкой. брускету с морковкой. Все. С учетом того, что последний раз ели вчера,
Вкусно. Я тебя утром кормила, Татьяна, что ты говоришь? Маратон. Красное подешевле. Пахнет вином. Ну, сразу. Мне пахнет алкоголем. Если сравнивать с предыдущим, то это, несомненно, лучше. Оно не такое кислое. Плюс на брускет ложится получше. Брускет номер 2. Зайчья капуста назвалась в детстве. Это то, что у меня находится, да? Номер 3. La finale. La prop da finale. По запаху вообще разницы нет. А по вкусу? Случая, как не знаю что. Дыхание. Вот если бы это был целый бокал, я бы его в жизни не выпила. Очень Сомнительный вкус. очень кисло. Кисло, как будто щей нахлебался с кислой капустой. Кислой капусты. Не, ну давай объективно, то есть я специалист такой в вине, как бы слабый, мне вкусно, невкусно. Мне невкусно. Вот предыдущее еще хоть как-то было так вкусно. Короче, только красное, вот это маратон, было более-менее нормально. Да. Маратон? Вот брускета номер 3. Помидором. У меня еще вторая. Ну, не специалист, может, оно классное. Ну, Нет, она не красная. положа руку на сердце, оно не вкусно. Оно не должно пахнуть алкоголем, во-первых. Не знаю. Стоит ли заказать еще белого, чтобы... Я не хочу. Может, они с белым тут специалиста. Ну, так. Но, тем не менее, сама атмосфера классная. Заведение интересное. Посетить стоит хотя бы ради брускета. Чтобы просто посмотреть. Троодос – удивительное место. Здесь есть буквально все. Великолепная природа, модные курорты, уютные традиционные деревеньки, старинные монастыри и атмосферные винодельни. Все это можно посмотреть всего за один день и навсегда изменить свое представление о Кипре. Здесь можно почувствовать настоящую, аутентичную атмосферу острова и его неповторимое очарование, которого, к сожалению, лишены модные прибрежные курорты. Ответом же на вопрос, чем нас так привлекает Кипр, является это видео, которое мы подготовили для вас, поместив в него, по нашему мнению, самые важные и интересные моменты, касающиеся этого невероятно красивого острова. На своем примере мы показали, что на Кипре сравнительно за небольшие деньги можно позволить себе более длительное пребывание на море с должным уровнем комфорта. При этом, не прилагая особых усилий и не теряя времени, вы можете поменять вектор отдыха, перемещаясь между спокойными безлюдными пляжами в многолюдную атмосферу праздника популярных курортов. Либо наоборот погрузиться в медитативное уединение горных монастырей.